всем здравствуйте сегодня я хочу показать свой домик барби тут у меня вот такая а, а, красив, очень красивая стена двери барби еще хочу простить что перебиваю я хочу сказать что это уже у нас этот набор есть. Мне его подарил Дед Мороз на Новый год. Не на этот, а на прошлый. Ну, на этот Новый год. Ну, скоро будет Новый год уже. Так что я не волнуйтесь. Я новичок дала только свой первый. Так сегодня новый канал сделала. Так что, еще раз говорю, я новичок. Это серия, там, где Барби Эм. Она была принцессой и вошла в эту дверь, и у нее появилась под, подружка Бабочка, подружка она сама и подружка и, де, и русалочка. Ну, давайте давайте пройдем. Вот они проходят. Тут видят детскую комнату. Я так придумала, ну, вы как хочете сами себе придумаете. Берем вот вещи. Тут у меня... Э, Рапунцель. Она из Киндера, только у нее еще 2 юбочка, но я ее сняла. <плодисмент> вот такое сердечко. Оно как мягкое, но оно не мягкое. Твердое. Ну, я его использую. Мягкое, красивое и блестит. Да, давайте перейдем к следующей частине всего домика. Для, для меня кажется, что эта частина самая-самая интересная. Давайте посмотрим. Вверху у меня спит Келли, дочка Барби. И внизу спит ее под ее сестра Челси для них может быть и секретный домик, и тут Челси спит. Челси, кстати, из коленки. клинки. Давай покажу, как. Ну, может, такого тоже. Такая есть. У него, конечно, волосы такие, но ну, я их потом зачешу. Пойдем дальше, дальше. и пойдем дальше. Ну, я, может, тут некоторые частинки поменяла, не так, как написано на инструкции, но я по своему показываю пока свой домик. Сегодня я не такая добрая уж. Пупер, пупер. Давайте посмотрим на Барби саму. Вот так она выглядит у меня. Она сидит на вот таком большом вот диванчике. А, да, я забыла. И вот такие одежды, курточка веточку для барби. И... Э, Патя, вот такие вешалки Простите, если кто-то... Если ничего, то... Простите. Давайте перейдем к нашему основному. Там, где они кушают. Их не постоянный де день. Эс. Их не постоянный предмет, потому что они очень хорошо кушают. У меня. Давайте покажу столик по три ознаки. А Это девочка -балочка. Розовая с цветочком. Вас, у меня пока на первом э, видео не ну, было качества такого. Я сейчас не интервьюрусь, ну простите. у меня скоро будет идти розыгрыш. На, на три лет. Кача. Я такая часть сейчас И тоже так же, как пак на похоже на да? Я немножко сложу как надо и такой чайничек тоже он вот, с цветочком потому что Барби тут самая главная героиня пойдем дальше У нас у меня кухни пока нету, так я покажу вам пока только ванну Начнем. Через 5 минут. Тут вот такая вот есть умывальничек. Штучки тут двигаются, вот так поворачиваются вот эти штучки. И мы поднимаем этот и видим зеркало. Очень много всего я не хочу так задерживать до Давайте дальше. Тут у нас еще одна половина, э, половина, ванны. Вот такая красивая, просто вся в ракушках, в морских звездок и всяких шариках, тому и подобное. На таких тумбочках лежит шампунь. Вот такие мыла и на вот этой голубой штучке там внутри баби всякие-всякие штучки. видео будет это. Прогреш. я пора, что при следующем видео попробуем сделать. Ну, я не знаю, что точно. Ну, все пока. Передаю всем с чемки. Все пока.